LG. Вот модель. Суть проблемы. Клинит барабан, когда крутишь резко в одну сторону. Думали подшипники поменяли, но проблема осталась. И издает звук. В чем причина, не знаю. Помогите, кто может. В одну сторону, в другую крутится нормально. После замены подшипников 2 раза постирал, просто чисто помыть все внутри. Заранее спасибо.